Народний депутат України, перший заступник голови комітету з питань національної безпеки і оборони, командир батальйону Донбас Семен Семенченко, перебував сьогодні у Чернівцях. День візиту на Буковину він розпочав із сесії міської ради, після чого зустрівся з журналістами. Метою приїзду до Чернівців, за словами Семенченка, є бажання бачити ситуацію з безпекою. Перед цим він відвідував Миколаїв та Одесу, де загроза терористичних актів та явищ сепаратизму через Придністров'я значно вища ніж у нашій області. Але й Буковина має бути готовою до всього, зазначив він. Наша побіг. в этой войне, а, возможно только тогда, когда минусы от агрессии станут превышать плюсы от той же агрессии для России, если у нас будет серьезная территориальная оборона, построенная по принципу либо элит Эстония, неважно, Швейцария, они очень похожи, либо хотя бы будут на практике реализованы те нормативные документы, которые у нас есть то Россия будет учитывать не только нашу армию в своих планах, но и сотни тысяч мужчин и женщин, которые в своих областях пройдут боевую подготовку, могут получить оружие и выступить как фактором сдерживания в сепаратистско настроенных регионах, так и сигналом для России, что любая агрессия с вооруженным народом невозможна. Озвучив Семен Семенченко и добрые новости для волонтеров и добровольцев. Будет принят закон Украины о добровольцах, по которому волонтеры и добровольцы, принимавшие участие в боевых действиях в зоне АТО, будучи пораненными, погибли, либо, слава богу, остались, как лица, живы, они получат возможность задним числом при получении подтверждения от командира воинской части получить статус участника боевых действий, участника АТО. Стосовно плане щодо деятельности об'єднання самопомощь на местах, народной убраныцы від ей и сили розповів наступне. На базе місцевої самопомощи хотелось бы, если меня поддержат местные активисты, создать окно связи местной громады с двумя комитетами Верховной Рады. Ну, я не берусь. Гигантоманию делать. Я беру комитет, в котором я являюсь первым заступником, и комитет, в котором является главой, тоже член самопомощи, Егор Соболев, это комитет по борьбе с коррупцией. Мы готовы организовать прием жалоб, прием сообщений о фактах нарушений в воинской сфере, в сфере безопасности и обороны, в сфере борьбы с коррупцией, сортировку этих документов на Мала значна значими, котро доработки і потім реалізації для тих, які будуть решатися на місцевому рівні, і для тих, де ми повинні підключати бум прокуратуру. А возможно, сіця маси інформації. Поки що ця громадська ініціатива на обласному рівні не є праційним осередком, але згодом за справами та бажанням активістів може перетворитися. Семен Семенченко провів ряд зустрічей у Чернівцях і особливу увагу приділив спілкуванню з пацієнтами військового госпіталю, які потрапили туди після участі у бойових діях на сході України. Значит, смотрите, ситуация следующая. У меня сейчас есть данные по двум уголовным делам. Первое ИЛ-76, это то, что разбилось с Днепропетровскими десантниками летом прошлого года. Значит, там есть четкие выводы военной прокуратуры, обвиняемый керевник АТО, э, вернее, начальник штаба АТО, генерал Назаров. Это ближайший соратник Муженко. Значит, ему значит, вы, высказано подозрение, он должен был задержан быть под стражу, но суд его выпустил, и он сейчас два месяца затягивает ознакомление с делом, рассказывая, что он ездит в Ато. Не знаю, кем там он ездит, но дело пока в суд не передается. Он знакомится с делом. Ко мне недавно обратились летчики, причем летчики очень хорошие, которые выводили из Крыма свои части без всякой там маршировки, а нормально, спокойно их могли сбить. И они выступают экспертами по делу. Они четко дали экспертизу. Преступная халатность. То есть плюнули на разведданные, что там с птурами эти самые, с иглами сепаратисты. Плюнули на то, что должны быть совсем другие расстояния зоны безопасности от аэродрома до возможного места нахождения сепаратистов. На многие вопросы. И просто самолет полетел на убой. Он, конечно, мог тогда сохраниться, но там трагическое случайно, что он перевернулся. В общем, четко высказано подозрение. И обратились к нам эксперты, рассказав о том, что их вызвали телеграммы за подписью начальника генерального штаба, вызвали в генеральный штаб, якобы для нарады по поводу ситуации с э, военно-воздушными силами в Загали. Какое отношение те эксперты, полковники уже почти пенсионного возраста, к этому имеют? Они и хотели спросить. Они пришли, никакого керевника генштабу не не было были адвокаты, гражданские лица, которые в генеральном штабе начинали задавать вопрос. А вы, ребята, кто вас подтолкнул к тому, чтобы такую экспертизу давать? А как насчет это звать? Они вот это все рассказали нам, потом рассказали в комитете по борьбе с коррупцией, обратились мы в прокуратуру, обратились в МВС. Значить, посмотримо, чим це все закінчиться. Дело почті в суді. Питали командира батальйону Донбас, Буковинські бійці, і про вибірковість нагороджень та присвоєння військових звань. Семен Семенченко охарактеризував явище такої несправедливості пофігізмом або потуранням тим, хто не лізе не в свою справу. Тетяна Таран, Василь Стевчанський, Чернівці ТВ.